Всем добрый день. Сегодня займемся заливкой вот такой присадки герметик, гидроусилитель руля, потому что руль загудел, тяжело крутится. Попробуем его спасти вот такой вот присадкой. В пределах 500 рублей это стоит. Здесь 300 грамм. Для начала нам надо жидкость из гидрача как-то выкачать. 300 грамм. Взяли вот такую вот трубочку. Не знаю, из чего это было. Обрезали, чтобы до земли доставало. Такую баночку взяли, пустую. В нее 300 грамм сольем. Сейчас будем пробовать. Будем выкачивать как бензин. Ну вот мы жидкость откачали. Здесь где-то примерно 300 грамм. Сейчас будем заливать нашу присадочку. Вот, после заливки там написано, надо покрутить руль влево, вправо. Слышите, как гудит? Гул конкретный. Мы будем надеяться, что спасем наш гидрач. Гул идет. Это пройдет только через 150 километров, как написано в инструкции. Так, с гидрачом руля мы закончили. Жидкость маленькая, чуть выше максимум, ну, не чуть маленько, но где-то сантиметр даже выше. Ну ничего, наверное, уйдет лишнее, если что выбрызнет. А теперь, пока у нас решетка радиатора открыта после ремонта нашего кондиционера, сварки, теперь заодно промоем радиатор кондиционера. Может, станет лучше работать. Сейчас возьмем шланг саморастягивающийся и напором здесь все промоем. Пока сегодня жарко, сразу и высохнет. Вот из такого шланга мы сейчас будем промывать радиатор. Сейчас вода наберется, натянется на максималку, и начнем струей воды промывать радиатор. Ну вот, со шланга мы все тут промыли. На вид вроде многое чего отлетело, вся грязь. Ну ладно, потом проверим, как будет кондиционер работать. Сейчас пускай все сохнет. Ладно, всем до встречи, пока.